try even they may look different, they can learn not only one Kirtan elevation. You can sing, or three together sing, you know? Yes, sing together, okay? O he Vaishnava Thakura Dayara Sagara Edase Karuna Kari. O he Vaishnava Thakura Dayara Sagara Edase Karuna Kari. O he Vaishnava Thakura Dayara Sagara Edase Karuna. Diapada chaya sodare amare tumara charana dhare. Tumara charana dhare. O he Vaishnava Thakura dayar sagara edase karuna kari. O he Vaishnava Thakura dayar sagara edase karuna kari. A chaya begadami chaya dosasodhi chaya guna deha dhase. Chaya begadami chaya dosasodhi chaya guna deha dhase. Chaya satasanga deyae amare. Chaya satasanga deyae amare. Chaya satasanga deyae amare. Chaya satasanga deyae amare. Vasachi sangera se. Vasachi sangera se. Aye kaki amar nahi paye val hari nama sankirtane. Aye kaki amar nahi paye val hari nama sankirtane. A tumi kripa kari Radha Bindu diya, tumi kripa kari. Radha Bindu diya, tumi kripa kari. Radha Bindu diya, tumi kripa kari. Radha Bindu diya. Deha Krishna nama dhani, Deha Krishna nama dhani. Krishna se tomar. Krishna dite bala, tomara sakati aate. Krishna se tomar, Krishna dite bala, tomara sakati aate. Amita kangal, Krishna Krishna boli. Amita kangal, Krishna Krishna boli. Amita kangal. Krishna Krishna boli, Amita Kangal. Krishna Krishna boli, Daitava pache pache, Daitava pache pache. O he Vaishnava Thakura, Dayar Sagara, Edase Karuna Kari. O he Vaishnava Thakura. Jaya Vaishnava Thakur, Jaya Vaishnava Thakur, Vaishnava Thakur, Jaya Vaishnava Thakur, Jaya. Vaishnava Thakur, Jaya Vaishnava Thakur, Vaishnava Thakur, Jaya Vaishnava Thakur, Vaishnava Thakur, Jaya Vaishnava Thakur. If you can tell, you know, this kirtan, they explain our senses, you know, is very strong.
He always got one so bad, bad way. So you are always suffering, suffering. If one person, you know, only one wife, if one wife, you know, how many desires they have. What should you do? This, that, that, that. If somebody have six wives, then what happens? Like this, you know, our six senses, the six will try to pull him to us, you know, many, many ways. So they are pray to Vaishnava Thakur, mercy of you, only can control this without very difficulty. Наши чувства очень-очень сильные, они просто толкают нас, тянут нас в разные стороны. Если, например, у нас одна жена, сколько у нее этих желаний, которые невозможно подчас удовлетворить, что говорить о том, чтобы иметь шесть таких жен, у которых неограниченное количество желаний? Yeah, so totally only for Vaishnava's mercy. Then you can control without very difficult to control this thing. Ими можно управлять только лишь при помощи по милости Вайшнав, никаким другим способом. You saw, now I give example. What is the six wife you have? Pulling the six way. Сейчас дал пример о том, что это шесть жен, которые тянут нас в разные стороны, наши шесть чувств. Yeah, telling fast is that, he says, Rupa Goswami telling, Chai Bega Dharmi, Chai Bega, meaning who is very controlled, very difficult. The fast Bega is the fast eagle tongue, you know. They have no any bone. If somebody bone like this, finger bone like do like this, hand is the bone do like this, leg is the bone you can, and back bone also. But that's all saying nicely. But if a tongue, he have no bone, meaning what he want, he always telling. Шрупа Госвами объясняет, что это за шесть жен, неуемных шесть жен. Один из них это наш язык, язык без костей. Если наши движения как-то ограничивают наши кости в руках, в ногах, в пальцах, то тут в этом языке костей нет. Он все, что хочет, то и говорит. Yes, so our India, that maybe heard this Mahabharata and Ramayana, but only this is the region in the tongue. Вы же видели о том, вы слышали, возможно, видели о том, что происходило там на этой огромной битве при Махабарате. Все из-за чего было? Да потому что язык без костей. Все потому что была выброшена не фраза определенная, обидная. Когда по пандавам построили дивный дворец, где, казалось, все было иллюзорно. Там, где пол, была вода. Где казалась вода, там был настоящий пол. Где были, казались окна, там была стена. А где были стены, там казались входы и выходы. И пригласили туда Дурьодана, чтобы он посмотрел, полюбовался этим дворцом. И Дурьодана так получилось, что он провалился сквозь пол, весь вымок. Сверху с балкона наблюдал за ним Драупади и сказал: «О, какой отец слепой, такой же и сын пошел». И вот это достаточно будет обидной фразы для того, чтобы потом произошла вся война Махабараты. Рамайна. Во время Рамайны то же самое. Когда появился красивый золотой олень, который просто был объектом желания, стал объектом желания Ситы. Рама уже побежал за этим оленем, чтобы исполнить желание своей прекрасной супруги. С ней остался Лакшман. Этот олень был демоном Маричи. Он просто кричал голосом Рамы: «Спасите меня, спасите!» Сита отправила на помощь Лакшману. Лакшман прекрасно понимает то, что ничего с Рамой никакие олени не сделают. И он не ушел. И тогда Сита тоже сказала обидное слово. Она произнесла: «Ты не хочешь его спасать, потому что хочешь остаться со мной и жениться на мне, вероятно. У тебя все равно это не получится». Лакшману это настолько тронуло сердце, что ему пришлось уйти. Но, несмотря на то, что он делает этот круг, дальше Сита была украдена, и тоже была огромнейшая битва с Раваной. И все потому, что небольшой обидной фразы. You can look at this material world, you know.
material world also. Maybe somebody telling something, you know. Not happening, only telling something, you know. Only telling somebody to somebody telling. Oh, you are telling why? Like this? No, only this, only telling something, not happening. But this is very big quarrel, they are happening. Вы посмотрите сам каждый на свою жизнь, о том, когда были тоже в вашей жизни большие махабараты. Там ведь тоже начиналось все с маленькой обидной фразы, и люди становились врагами на всю жизнь. Yeah. So now telling the mercy of Vaishnavas, then possible you can control this tongue. Итак, здесь говорится о том, что управлять языком можно только лишь по милости Вайшнава. So our Chaitanya Mahaprabhu told. Well, yes, you want telling to so many, always, well, you can, very nice, you can telling whole day. Well, how to telling? You can chant this holy name. Шри Чайтанья Махапрабху говорит, ну что это, всегда так хочется поговорить, ну говори, говори весь день, говори, повторяй Харе Кришна Махамантру. So, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рам, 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 Харе Харе. So you can always chanting this holy name. Mahaprabhu tell when you're sleeping, when you wake up, when going, every time you can chant this holy name. Mahaprabhu говорит, ну в совершенно любое время, утром, ночью, при ходьбе, при любой другой работе, просто повторяй Харе Кришна Маха мантра. Okay. Then your tongue also successful, and your life also successful, mind also successful, or all sense also successful, you know. И тогда и управление языком будет успешно. Если будет успешно управление языком, будет вся жизнь успешная. And telling second wife, our one wife is the tongue, but second wife is the mind. You have everybody know how mind is the restless. One second you cannot to control. Till even you can control this wind, but this mind you cannot control this mind. Вторая наша жена – это наш ум. Все знают о том, насколько это совершенно неуправляемая жена. Невозможно даже секунды справиться с этим умом, который мучает нас всю свою жизнь. But telling how you can control this mind. Как же можно справиться с умом? Yes, so Krishna is the goal. Krishna, you know, this is the Krishna who stole your mind, only gave to me. I can do control your mind. И тогда Кришна советует, просто отдайте его мне, я с ним справлюсь. Yeah, so necessary our mind. Mm-hmm. Okay. So our give example our mind like one a ghost, you know. Mind it gave Gurudev, he gave one example. И Гурудев дает пример о том, что наш ум это просто привидение. Yeah, this is the one ghost. This is the mind. So he gave example how one Arjuna, you know, who try to control this ghost. You know this story? You know, how tried to ghost this one. Then and he gave one. He telling always you want to work. It is work and kill you. Then he gave bridge into well, make well. He make the pond, you know, when he suddenly doing and coming, then the problem goes to sadhu and this. Шрила Гурудев Вайшнава рассказывает о том, что ум он подобен джину, а джину, который смертоносному джину. Джину однажды один человек вытирал бутылку, и появился джин. И этот джин сказал, ты должен дать мне работу, ты теперь мой господин, но учти, если я... Если ты мне не будешь давать работу, я тебя убью. И тогда этот человек попросил, о, постройте мне дворец. До мгновения дворец был построен. Постройте мне музы, дворение построен. Постройте мне то, сделайте мне то. Джин за мгновение выполнял любое желание. И у человека уже кипела голова о том, что бы ему сейчас попросить, потому что уже просить казалось не о чем. Но этот джин сказал, он его убьет. И тогда... Чтобы спастись, человек оказался мудрым. Он пошел к саду, попросил помощи. Что же мне попросить этого джина, чтобы он от меня отстал? Тогда саду велел ему, поставьте жердь, и пусть он забирается вверх и вниз по этому жерду, вверх и вниз, и чтобы непрерывно. Вот Шрила Гурудев говорит, вот наш ум, он подобен этому джину. Если им не управлять, он обязательно нас убьет.
он обязательно сделает такие обстоятельства, при которых мы деградируем. Поэтому нужно ему дать жесть, в котором, то есть нам нужно шесть, чтобы нужно просто попросить ум повторять Хари Кришна Махамантру, и тогда он успокоится. Yeah, this mind always want to work, you know. This mind always want to work. This mind, so he always want to work. Necessary wants some work, but what work? Always this use to Krishna seva. Yeah, it work. So it always give to Krishna seva, chanting Krishna name, doing seva Krishna, and everything to have doing Krishna. Then what happening? You know, this our Bhagavan telling this mind is the region of everything. He also gives suffering also. He gave peaceful also. He only mind he gave to you. He also binding also. Free also doing this in Maya. Only this in mind is the main thing. So necessary you can all our senses, you know, use the Krishna seva, then everything is successful. Итак, наш ум постоянно хочет работать. Ну, рабочий он. Ему нужно постоянно давать работу. Какую работу? Нужно просто давать ему определенное служение Кришне, чтобы он был спокоен. Этот ум, он настолько сильный, что с одной стороны может превратить из нас в рабов, а с другой стороны может подарить нам полную свободу. Все зависит от того, какую работу мы ему даем. Надо давать работу Хари Кришна. Yes. So Krishna is telling Bhagavad Gita, you know, Krishna is telling, you can do everything, all things. You can do very nice study, you can do very nice job, you can collect very nice, you know, money, you are very, make very nice house, everything you can do, you know. But everything you do, Krishna is telling, but everything do for me, not for you, yeah? He always thinks for me, then everything becomes successful. Кришна говорит, ты можешь жить той жизнью, которой ты жил прежде. Да, ты можешь выполнять то, чем ты жил раньше. Но просто всю свою деятельность посвящай мне. Нужно просто добавить это настроение для Кришны. Yeah. So they are telling this is our Sikhs, this is telling this Bhaja Begum, Manasah Kurotha Begum, Jiva Begum, Udar Upastha Begum, there are six, you know, they, yeah, if somebody do control, he can make whole world, he can control whole world, he is a disciple, make his disciple. Tell him what thing, you can tell what thing, six thing, what. Bhaja Begum, Manasa Krodha Begum. Bhaja Begum, Manasa Krodha Begum, Jiva Begum, Udar Upastha Begum, Etam Vedam, Yogish Adhira, Dhira, Sarvama Pivam, Prithivinta, Vishyat. Тот, кто справляется со своими порывами речи, гнева, желудка, гениталии, те способны управлять всем миром. Весь мир может стать его учениками. Yeah. So telling only mercy of a Vaishnavas, then you can control without, you can very difficult to control this all senses. И это можно сделать по милости Вайшнавов. Другого способа нет. Yeah, so you have to pray to this devotees, you know, mercy of you are controlled, so you are do this in song. Поэтому молитесь преданным в этих киртанах, тогда они дадут возможности, способности управлять этим. Okay, can pray Gita. Probably can do this one kirtan, Sri Krishna Chaitanya. Then any kirtan. Any kirtan? Любой киртан. А Кришна читание. Девати дева говорачан. Yeah. Девади дева говорачан. Devati Deva Gaura Chandra Gauri Dasa Manjire Devati Deva Gaura Chandra Gauri Dasa Manjire Devati Deva Gaura Chandra Gauri
Devadi Deva Gaurachandra Gaurita Gaurare, Gaurare, Gaurare.
this kirtan is explain how this deity, who is deity looking, this deity and this Krishna himself is not different, they are same. В этой песне поется о том, что божества и сам Кришна не отличны, это одна личность. Yes. So once Chaitanya Mahaprabhu Nityananda Prabhu, this is Gauridas Pandit, you know, Krishna's pastime with Krishna Subalasaka, how he wants to stay this house. But he has so much love affection, how he the friends. So love affection, every day making very nice, nice cooking and offer to Mahaprabhu Nityananda Prabhu. So when they are going to go, left this house, go, he did not want to leave to him, you know. And then telling, okay, you can do one thing. Your two brothers make some wooden, some deity. Now he makes some wooden, like this Mahaprabhu Nityananda Prabhu, make like this wooden deity now. Subhal Sakha в играх Шри Кришна Чайтани стал Гауридасом Пандитом. И однажды к нему в дом пришел Кришна Чайтани Махапрабху и Нитьянанда. И так как Субал безумно любит Кришну и Балараму, поэтому Гауридас Пандит просто не захотел их отпускать уже из дома. Ни Чайтани Махапрабху, тогда не Май это был, ни не Май, ни Нитаю не хотел не пускать. Так каждый день, когда те спрашивали, говорили, ну что, мы пойдем завтра? Нет, потом. Он просто не давал это. Тогда Чайтанья Махапрабху сказал, Нимай сказал, Гауридас, мы тебе сделаем божества, они полностью не отличные от нас. Ты можешь предлагать им свои блюда, свои несметные блюда. Тогда они сделали эти красивые мурти, которые не отличаются ни от Нимая, ни Тая, и поставили. И, ну все, мы пошли, сказал Нимай, ни Тай. Нет, говорит, стойте, вот вы оставайтесь, все равно. Никуда я вас не пущу. И тогда вдруг Нимай и Нитай застыли, а божества пошли. Тогда Гауридас бросился их останавливать. Вы куда собрались? Говорит, вы стойте тоже. И вы стойте тут, и вы стойте тут. Тогда Нимай и Нитай пошли. Потом вот так он пытался ставить Нимай и Нитай, и божества пошли. В конце концов он просто перепутал, кто есть кто, и кто-то ушел. До сих пор там в Амбикакама находятся божества эти, непонятно кто, то ли это не Май, не Тай, то ли это те божества, которые сделали. Yes, so he telling when by love affection, when you worship this deity, you know, telling this deity have, you know, 80 form, you know, this Lord Supreme Parashanath Lord, his 80 form he manifested this world. One is the wooden, one is the golden, one is the iron, one is the ashtadhatu, one is this picture, one is this sabda brahma akshar. See, if you have some love affection, you worship the eight things, he can direct, he gave darshan to us. Krishna, в писаниях описано о том, из чего, в каком качестве Кришна иногда приходит, из чего как бы божества могут делать для того, чтобы Кришна там присутствовал. Тут написано из камня, из бронзы, из песка, шабда браманта. 8 проявлений, в которых Кришна входит, и они не отличны полностью от Кришны. Yeah. So necessary can very, very, very love affection to even worship this deity. Поэтому божествам нужно поклоняться с любовью и преданностью к Кришне. Yeah. Okay, this kirtan is explain this thing. Hare Krishna. Bala Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
you tell name of Lord Krishna, then once you can achieve to him. Give example like this. This Prabhu's name, what tell? Hindu Mohan Prabhu. Hindu Mohan Prabhu. He gave example. Hindu Mohan Prabhu staying where? Staying, this is the? Staying, St. Petersburg. Yeah, this staying here. When he came to here, how he find out to him? You know, first he telling, oh, he is telling, this is the this city. And maybe this number and this Prabhu is the Hindu Mohan Prabhu. So searching, and I saw, oh, he is Hindu Mohan Prabhu. Like this, when you want achieve to learn, but how can achieve to learn? So necessary first you know his name. Who is, what is his name? Then this name is the Krishna. Well, where is he staying? Goloka Vrindavan. He is staying in this Vrindavan. Then you searching, then you can do once, no, achieve to him. So necessary, so you are chanting this holy name. When this, only by this name, once you can find to him. Махарадж говорит, каким образом при помощи имени Кришны можно прийти к Кришне? Ну, говорит, очень просто. Вот взять, к примеру, Инду Мохана Прабу. Как мы сюда попали? Мы просто знали Инду Мохана Прабу где-то в России, где-то в Санкт-Петербурге. Это есть такая пословица, язык до Киева доведет. То есть, если ты знаешь, что есть такой индумохан, который в Санкт-Петербурге, который в России, то ты непременно найдешь этого индумохана в кругу. То таким же образом с Кришной. Главное знать, кого искать. Тогда постепенно к нему придешь. Yes, so only this name once achieved to him. And but sometimes, why you are chanting this name? So he telling, this our name and I am, he is completely different. You know? Like this, if some another place I chant telling, oh, somebody maybe some names, some else. What is your name? Vladimir. Huh? Vladimir. Bargumer. If another place I telling Bargumer, not coming there. You know, not coming there. Yeah. But when chant the name of Krishna, Indu Mohan, Krishna, yeah, Ram, scripture telling Krishna's name and this form, they are not two, they are only one. Anywhere you remembering his name, chanting this name directly manifested there. Why this name and fame is not different? It's the only one. Вот говорит, к примеру, мое имя и я сам. Это разные вещи. Если, например, вот вы, как вас зовут? Братимир. Владимир. Если в другом городе я буду, если я скажу Братимир. Владимир, то Владимир там не появится. Почему? Потому что Владимир и он сам тоже разные вещи. А с Кришной все по-другому. Кришна и его имя Кришна – это одно и то же. Поэтому если когда мы просим Кришна, то Кришна присутствует. Yeah, so our Indian, there are so many devotees writing so many kirtan. They like this, Draupadi, you know? Draupadi when coming, her life become problem. When Dushasana want to negate to her, you know, at that time he want to chant this name of Krishna. Krishna is that time far away. Where is the one is the Indraprastha, where is the Dwaraka? Long far. But when only chanting this name, directed, Lord is manifested there and gave the so many cloth he gave, you know, in cloth. 10,000 elephants, this strength is finished, but this is the this cloth never need finishing. This is like the mountain. Вот, например, когда Индра была в большой Драупаде, на Драупаде была в большой опасности, когда Душасан пытался ее раздеть, Душасан, у которого силы там, где сидит тысяч слонов, никто ей не мог помочь в той ситуации, поэтому она просто подняла руки и призвала на помощь Кришну. Где, говорит, находится эта Индрапраста Дели, и где находится эта Дварака? Там лететь очень долго. И тем не менее Кришна в мгновение там появился и подарил, говорит, ей так много одежды, что сколько бы Индушаса не пытался с нее стягивать, ее не становилось меньше. Yeah, I'll give example of when some crocodile he attacked this the elephant, you know, and when this elephant take the name of Lord Narayan, only tell Nara, then Narayan sent this chakra and killed this in the Возьмем еще больше расстояние. Когда слон Гаджендра уже был на последнем издыхании, его все глубже затягивал крокодил.
И он, единственное, что у него оставалось, это хобот на поверхности. Вот этим хоботом он срывает лотос и предлагает последний миг своей жизни Нараяне. И тогда Нараяна, который находится на Вайкунхе, вообще очень и очень далеко, он тоже за мгновение там появляется и своей чакрой расправляется с крокодилом. So our scripture so many examples when some devotee from heart, he takes his name. That time in Narayana, the blood is the appeared and said to him. So when we chant this name, himself, he the Nami Krishna, he appeared there. Так много в шастрах истории, когда преданные, просто произнеся Кришну, сразу обретали помощь, сразу пред ними представал Кришна в той или иной форме. Поэтому нужно иметь большую веру, когда вы повторяете имя Кришны, что Он с вами находится. So necessary you can very, by love, affection, you can take this name you are also. Поэтому имя нужно произносить с любовью, с преданностью. Хорошо? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Несколько слов пробую. Да,
для новых людей. Махарадж. Вот такая работа старшего. Может быть, я сюда пропал? Не, не, не. Вам нужно. Спасибо, что вы работаете. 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 Я на самом деле ничего не знаю, но я молюсь вот с Мухатом моего Шилгурудева, чтобы он дал мне возможность что-то сказать. Шридхар Махарадж поручил мне сказать что-то. Я хочу рассказать одну историю о славе Садусанги, потому что сейчас, по милости Шигуру и Вайшнав, мы имеем возможность находиться в обществе возвышенного Вайшнава, Расика Вайшнава, и слушать Раса Катху из его уст. Однажды Нарада Муни спросил у Господа: «О Бхагаван, расскажи, пожалуйста, мне о славе Садусанги». И Господь сказал: Я могу, конечно, тебе рассказать, но ты можешь узнать всю славу Садусанги у одного маленького шмеля. Этот шмель, он находится в лотосе в одной из кунд озер. Ты должен сейчас пойти на планету Земля и найти это озеро, этот лотос. И этот шмель рассказывает тебе всю славу Садусанги. Садусанга означает общение со святым. Саду, святой Санга, находиться в его обществе, общаться с ним. И Нарада Муни, он нашел это озеро, нашел этот лотос, и там был очень маленький шмель, который качался на этих лепестках лотоса. И как только шмель увидел Нарада Муни, он тут же оставил тело и ушел. Нарада Муни был в шоке, но он был очень удивлен. Слова Господа — это истина. Как же так? Господь сказал, что этот шмель расскажет мне о славе Садусанги. Делать нечего, он отправился опять к Господу. Сказал: «О, Господь, такие дела шмель не смог мне рассказать». «О, да, хорошо, ты должен опять идти на землю, и там есть рощица, в этой рощице есть дерево, и вот на такой-то ветке птичка, маленькая птичка расскажет тебе всю славу Садусанги». И Нарада Муни отправился, нашел этот лес, лесок, эту рощицу, это дерево, нашел эту. И там было гнездо, и только-только вылупившийся маленький птенчик, и Нарада Муни только приблизился к этому птенчику. Этот птенчик, он посмотрел на Нарада Муни и сразу же тоже оставил тело и ушел. Нарада Муни пришел в изумление и удивление, и он опять отправился к Господу и сказал: «О, Господь, опять неудача. Что делать? Расскажи мне, я хочу узнать славу Садусанги». И Господь сказал: «Ты должен идти, там есть такая деревня, в этой деревне есть дом брахмана, и сын этого брахмана расскажет тебе всю славу Садусанги». И Нарада Муни, он уже шел с боязнью, потому что убийство брахмана — это большой грех. Он шмель ушел, когда я пришел к нему, птичка ушла, что же будет сейчас, сын брахмана мне откроет. И он нашел эту деревню, этот дом, он постучался. И этот маленький мальчик открыл ему дверь, и он сложил руки и сказал: «О, Гурудев, о Прабу, о Господин, благодаря твоему даршину, твоей саду санги, то, что я находился в санге с тобой, я пересек столько видов жизни, из шмеля я сразу воплотился в птичку, а из птички, и затем ты опять милостливо дал мне свой даршин, и из птички я сразу же получил это благоприятное рождение в теле человека и в этой благоприятной семье брахмана. Поэтому, о Гурудев, вот это такова слава Садусанги. Поэтому мы все должны быть счастливы, что сейчас мы имеем эту возможность находиться в обществе с возвышенным Расика Вайшнавом, учеником Шилы Гурудева, находиться в Садусанге
и всегда молиться лотосным стопам Шрилы Гурудевы, Нитьянанда Прабху, Шри Чичнандана Гаурахари, чтобы всегда находиться в санге с возвышенными вайшнавами. Okay, to tomorrow. Tomorrow, Gurudev Vyas Puja is celebrating here. You can tell. Завтра на Вьяса Пуже главная речь за вами. Okay, our Gurudev all disciple, yeah? Our the all Gurudev disciple try to speak something about Gurudev. Завтра все ученики Шрилы Гурудева скажут славу своему учителю. Хорошо? I can tell to all our Gurudev disciple they must come. Ну, потом предупредите, чтобы все ученики Гурудева сюда пришли. Хорошо? Окей. So today you can listen to some Bhagavad Gatha, but you want to, you know, there's some, she can tell you something, search for happiness, she can tell you something, then you can listen to some Bhagavad Gatha. То есть я хотел говорить Бхагавад Катху, но вот до этого хочу спросить, вот, где она расскажет немножко по теме поиски счастья, как нужно рассказывать людям. Хорошо? Okay? You can stand with your camera. Иди сюда, ничего не упадешь. Ты еще никто не падал. Нет, не так. But my point now. She's shy. Полгода назад в Танае Махарадж дал замечательные лекции, и первая лекция, которую он дал, называлась «Поиск счастья». И сейчас я вам немножко расскажу о ней. Очень интересная лекция, замечательная. Она нам поможет проповедовать и самим разобраться, чего мы ищем вообще, что такое счастье. Все в этом мире, все люди ищут счастье. И мы все хотим счастья, мы и желаем друг другу счастья, но, к сожалению, это счастье к нам не приходит в полной мере. Мы чувствуем себя несчастными. И этот мир, он очень похож на ярмарку, очень красивую ярмарку, где очень много сладостей, всякие клоуны, карусели. Приводится такая аналогия с мальчиком и папой. Когда они пошли на эту ярмарку, мальчику все нравилось, все так замечательно, красиво, пирожные, мороженые. Он радовался, наслаждался этим всем, но случилось так, что он потерялся. Он опустил руку отца и потерялся. Он начал очень-очень сильно плакать. И один добрый человек, он увидел это и отвел мальчика к его отцу. И когда мальчик обвел опять от своего отца, он очень стал счастлив. И опять ему захотелось эти же пирожные, карусели, мороженое. И эта история показывает на то, что мы сейчас мотором от Господа. Мы находимся с Ним далеко, и мы не имеем с Ним отношений. Но когда мы обретем эти отношения, мы полностью будем счастливы. Такая приводится очень интересная аналогия. То есть счастье наше зависит от того, насколько мы имеем взаимоотношения с Господом. И мы Его частицы, а Господь — это наш Отец. И Господь, Он сад Чит-Ананда. Что это значит? Сад — это значит, Он вечный. Он вечный, и также мы можем увидеть, что мы тоже хотим быть вечными. Мы стремимся быть молодыми, не стареть, делать женщины, там, мужчины даже, делать пластические операции. Женщины не чувствуют себя старыми, особенно вот бабушки многие говорят, а мне 17 лет. И мы можем видеть, что это качество присутствует из нас, сад, вечность, чит. Чит — это значит знание, мы стремимся к знаниям. Все мы учимся, хотим учиться, хотим знать, учимся в институтах, колледжах. То есть вот это качество, да, также присутствует в нас.
И она дает счастье. Когда Господь, Он полностью счастлив, так же и мы хотим счастья. И мы стремимся к Нему именно поэтому, потому что Он, Ананда, Он полностью счастлив, находится в блаженстве. Вот такая приводится аналогия, почему мы хотим счастья, да, почему мы являемся Его детьми. Но, к сожалению, так как мы оторваны от Господа, мы наслаждаемся этим миром, и мы живем в этом мире подобно животным. Мы живем, не задумываясь о высшем абсолюте. Что это значит? Мы живем по принципу сон, еда, совокупление и самооборона. Но это все принципы животных. Это не жизнь человека. Мы можем видеть по телевизору очень интересные различные передачи про животных. Мы можем увидеть, и люди видят, и говорят, о, животные, они так же, как и мы живут. У меня мама кот, он спит с ней на подушке, укрытый. То есть, но на самом деле, это не мы, это не животные живут, как мы, это мы живем, как животные. Животные никогда не соберутся в лесу и не скажут, давайте заниматься баджаном, давайте пытаемся понять, на кого мы будем медитировать, кто высший абсолют. Нет, этого никогда не происходит, мы можем видеть, что этого не происходит. Также животные, они, если вот барашку поставить, щипать травку, другого будут резать, то тот, который щипит травку, он никак не отреагирует, потому что животные не понимают, что такое, они задаются вопросом, что такое смерть, что будет после смерти. Вот этим мы очень сильно отличаемся от животных. У нас есть разум, мы можем задаться вопросами, почему мы живем, куда мы идем, что с нами случится в будущем, кто такой Бог, и мы можем, соответственно, заниматься духовной практикой. Махараш рассказал такую забавную, интересную историю. Шел один раз судья с работы, уставший домой. И на пути у него на дороге в ужасе лежала свинья. Она лежала на солнышке, отдыхала. И он не мог ее перейти, никак обойти, и хотел пнуть. Но тут свинья ему отвечает человеческим голосом. На каких основаниях вы, судья, хотите меня пнуть? А судья говорит, ну так я человек, а ты вот лежишь здесь, не даешь мне пройти. И тогда свинья говорит, так а чем я отличаюсь от тебя? Вот у меня, вот у тебя сколько жен? Судья говорит, у меня одна жена. А свинья говорит, а вот у меня несколько, и будет еще больше и больше. Вот чем ты отличаешься от меня? Вот сколько у тебя сыновей? Сколько у тебя детей? Судья говорит, у меня двое сыновей, а свинья отвечает, а вот у меня несколько и дочерей еще куча, и еще будет каждый месяц еще больше. Чем ты лучше меня? Вот что тебе нужно, чтобы зарабатывать на жизнь, пропитание, чтобы семью содержать? Судья сказал, ну мне нужно было вот учиться, мне нужно было пойти в судебную практику, найти работу, сейчас я работаю, поддерживаю семью. Сами знаете, это очень тяжело работать каждый день. А свинья говорит, а вот у меня все замечательно. У меня вот каждое утро у меня в канавке готовый завтрак. Горячий. У меня горяченький причем, да. У меня все замечательно. У меня всем Господь обеспечивает. Ну, все хорошо у меня. И тогда судья понял, что он ничем не отличается от свиньи, ничем. Он прилагает просто больше усилий, а получается то же самое. И вот эта история, она наглядно показывает то, что если человек не будет заниматься духовной практикой, то чем тогда он отличается от животных? Абсолютно ничем. Такая вот забавная история. И мы в этом мире мы живем, мы очень эгоцентричны. То есть мы все делаем для себя. Мы пытаемся творить свои чувства. Но как мы не пытаемся творить свои чувства,
ничего, никаких плодов это не принесет. Кришна говорит в Бхагавад-гите, я владыка мироздания, все подвижничество, все жертвоприношения, все они для меня. Даже гопи в духовном мире, они когда украшаются своих детей, своих дочек, когда себя, вообще все, что они делают, они делают для Господа. Вообще в духовном мире все, что они делают, делают для Него. И все там находятся в блаженстве, все счастливы. Но мы же здесь, в этом мире, мы все делаем для себя. И в этом наша проблема. Мы живем в мире, который принадлежит полностью Господу. Этот мир Его, Он все здесь создал. И мы здесь как воры. Мы пользуемся этим всем, не предлагая Ему. Очень замечательно также историю рассказывал Махараш. Пример очень хороший приводил про Македонского. Македонский, он когда завоевывал одну страну за другой и добрался наконец-то до Индии. Там уже Индия была раздроблена, он завоевал царей. И таким образом однажды к нему пробрался вор. Этот вор украл у него как что-то немного, но что-то мог унести, что-то украл. И Македонский его поймал с поличным и должен был повесить, потому что если все времена при краже вешали. Вот. Но тогда последнее слово попросил этот вор, и он сказал, как же так, ты столько много крадешь, ты столько много разоряешь стран, а вот я маленький вор, я чуть-чуть совсем украл. И тогда Македонский очень сильно проникся этой восточной мудростью и не стал трогать этого вора. И вот мы как эти, как Македонский, да, особенно те очень богатые люди в этом мире. Мы пользуемся всем, что дает нам Господь, мы воруем, но мы ничего не отдаем Ему. И поэтому мы несчастливы, именно из-за этого. Когда Арджуна был на поле Курукшетры, он сказал Кришне, Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Vihari, Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Vihari, Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Vihari, Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Vihari. Jaya Gopi Jana Ballabha, Jaya Girivara Dhari, Jaya Girivara Dhari, Jaya Gopi Jana Ballabha, Jaya Girivara Dhari, Jaya Girivara Dhari, Jaya Radha Madhava, Jaya Jaya Radha Madhava.
वेदांतब्रह्मस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवकवि गौरभक्तवृन्द बोलो हरे कृष्ण मास्टर भक्ति सिद्धांत गोस्वामी महाराज सेव ओवनश्रेष्ठ अभड़ी माई शिक्षा गुरुदेव नितिलीला पर विष्णु बाधाष्टोदर्शित श्री कृष्णमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज एंड ऑल वैष्णव वैष्णवसी एंड ऑल डिवोटीज прежде всего я предлагаю свои смиренные поклоны моему духовному учителю Нитилила Прадешта Мишна Пашиша Мачио Бхакти Сиданта Шарупа Гасвами Махараджа, также моему шикши духовному учителю Нитилила Прадешта Мишна Пашиша Мачио Бхакти Сиданта Нарайана Гасвами Махараджа, всем собравшимся здесь вайшнавам и вайшнаве. Вам ничего не слышно? What happened? Nothing. Okay. So you can tell today you are very very fortunate. You are gathering, you know, doing some Hari Kirtan and Hari Katha. You are so fortunate. Maharaj говорит, сегодня нам опять повезло. Опять собрались, опять на кирта, на Хари Катху. Oh, he telling this Krishna Katha, telling this is three Ganges. Telling one Ganges is present in heaven planet, his name is the Mandakini. And this material world, one Mandakini, this Ganges, his name is the Bhagirathi. And one Patal Lok, one Ganga, this is Bhagavati. The three Ganges. And this three Ganges is pure in the three planet. Telling like this Harikatha also, he also puring, this is the one kind of Ganges, he also pure to three persons. Подобно тому, как Ганга очищает все три мира, один ее поток находится на небесных планетах, на высших планетах, это Мандакини, один ее поток находится на планетах среднего уровня, это Багирати, и один ее поток находится на нижних планетах, Бхагавати. Подобным образом и Хари Катха тоже очищает три категории людей. Yeah. Who is the... You know, the question, he also became, and who is the listening and who is the speaking. There are three persons, also this Harikatha also to purify to three persons. Harikatha очищает того, кто задает вопросы, кто отвечает и тот, кто слушает. Yeah, and this is the material, Ganges, if you sink, then what happening? You become die. But this Harikatha Ganges, as much you possible take the sing, kotalaga sing, you become more purified. В чем превосходство есть у Харикатхи перед Гангой? Ты купаешься в Ганге, тонешь и умираешь. А в Харикатхе ты купаешься, тонешь и тонешь, и не умираешь. Yeah. I'm telling this Krishna Katha, telling this is the very best medicine of this material suffering, you know. Telling this is very, very, very best medicine. If you listen to this Krishna Katha, telling medicine, actually, mostly medicine is the very bitter. Below this, you are telling this Krishna Katha is the best medicine of, you know, this birth and death, this material person. But still, this Krishna Katha, like this, some bitter, well, no, this is not ordinary medicine. This is the ear and heart. He gave it very pleasure, keep very. И Кришна Катху называют лекарством от рождения, от старости и смерти. Ну, лекарство, оно обычно горькое. Но не Кришна Катха. Вот Кришна Катха это очень сладкое лекарство, что для ушей, что для сердца. So our Rupa Goswami is telling Tunde Tandavinuta Vitanute Tundavali Labdhai. Telling this Krishna name is the Krishna Katha is so sweet. When this when manifested his tongue, that person telling, oh Brahma, I don't know created, how created. Why came the
It's such a sweet, you know, this Krishna's name. Why give only one turn? Why did not give million, billions turn? When entering this ear, like this nectar here telling, why only give 2 years? Why not whole body give the ear, ear? And when the, coming the heart, like this, you know, this shower of this nectar, like this, manifest this heart. Maharaj говорит, что харикатхана порождает критицизм тоже. Критику. Если человек попробует харикатху на язык, он начинает ругать Господа Брахму о том, что тот не умеет творить. Почему он только один язык дал? Если харикатха проникает в уши, начинает ругать Господа Брахму, почему только 2 уха не дал? Почему больше не дал? А какой, говорит, сладкий нектар появляется в сердце от этой харикатхи? Yes, I'm telling you, Harikata is such a very powerful that Nibrita Tasai Rupa Gyamanath, he telling even with the complete merited of this Brahma Jnana, like this Chatusan, like this Sukhdeva Goswami, they're very great personality, complete, they are observed this meditation of this Brahma Jnana. But when only this Krishna, only one Katha, he entered this ear, then broke this meditation and he bring to, and listening all Bhagavad Katha, such a very powerful. Насколько харикатха имеет огромную силу. Что говорить о Брахмаваде, даже самых сильных, даже самых главных Брахмаваде, харикатха полностью отворачивает от безличностного Брахмана и приближает к Кришне. Когда Брахмаваде слышат, как Шукадев Госвами, те, которые слышали о Кришне, они сразу забывают о Брахмане и отдают ему свое сердце. Yeah. So telling this Krishna Katha, you know, Krishna Katha is such a very beautiful, very happiness. So Srimad Bhagavat telling this Krishna Katha who is a listener also, there are 2 kinds of listener. One kind of listener is a very, very nice listener, and one listener is a very, very loyal listener. Харикатха очень красиво и очень сладостно. Бхагаватам описано, что существует 2 вида слушателя. Есть категории плохого слушателя, есть некоторые категории хорошего слушателя. Yeah, this is the one telling, this is the very best listener. There are also 4 types of best listener. Так существует 4 категории очень хорошего слушателя. Yeah, one is the telling the swan, you know, swan. Swan like it give the milk, it milk and water it different, you know. Only he collected only milk, he left, this is the all water. Like this with the best listener who always try to achieve the essence. Итак, лучший слушатель подобен лебедю. Лебедь способен отделять молоко от воды. И лучший слушатель тоже может понимать сущность сказанного. Yeah. So second listener. And the second listener he telling like this, you know, like this one a chatak word. Maybe I don't know there is this word. Chatak bird, he did not drinking any whale's water, pond's water, river water, only he is a swadhina khetra water, always he drink. Always he telling me, pyasam, I am thirsty. Like this, he only want this water, like this, that person is the very best listener, who is not listening any gramya katha, you know, material thing, who is always want listening this Krishna sweet pastime. Другой вид замечательного слушателя сравнивают с птицей чакара. Вот так же, как птица чакара, она никогда не пьет воду из водоемов, она всегда пьет только лишь дождевые капли во время созвездия свасти. И если увидеть ее, говорит, я не знаю, есть ли тут такая птичка, но она все время произносит пьяс, я хочу пить, и она ждет эти свои долгожданные капли. Вот второй вид слушателя, он не может слушать все это мирские разговоры. Он, как эта птица чакра, всегда ждет эти капли харикатхи. Yeah, third class listener is telling, this is the peace. One kind of peace is staying in ocean. And when it's ocean, you saw this peace, you know, this not blinking, always like this, you know. Like this, he is always like this apalagna and without believing it, always drinking this is in a sense milk. Like this, they are listening, best listener, very one-pointed, very observed, therefore, with the listening this Krishna Katha.
следующая категория слушателя сравнивают с рыбой. Так же как рыба, она не моргает, когда смотрит. Вот так же такой слушатель, он не теряет сосредоточенности, когда он слушает. Он у него очень сильная сосредоточенность на харикатху. Yes, at first he telling, this is the one parrot. Parrots, they have some special quality. He did not touch to any unripe fruit. He have some special, only ripe fruit he touch. Like this, who is the only one drinking, this is the Krishna's katha, Krishna's sweet pastime, not any else. Четвертый вид слушателя сравнивает с попугаем. Попугай имеет особое чутье на самый вкусный зрелый плод. Вот точно так же и лучший слушатель, у него чутье на самую хорошую харикатху. Yeah, so telling this is the four kind of a good listener. And the four kind of also, not good listener, four kind of also. Есть, говорит, четыре хороших, говорит, а есть четыре очень ужасных слушателя. Yeah, the one kind of listener is the telling Burundu, one kind of birds. He stay in the forest of Himalaya. You know, there are some, nature when you're telling something, he tell to him. But when doing something completely wrong, completely opposite you doing, you know, he telling same, but doing completely opposite. В Гималаях есть птица Бурунду какая-то. И эта птица, она вроде как ты что-то делаешь, просто ты ее о чем-то просишь, а потом не знаю, как это делается. Но она делает все наоборот. Все на 100% наоборот. And second is telling the bull. You know, bull, if you get very nice fruit and grass, for him this is the same, you know. He did not feeling the different. Everything become the same. Другой вид плохого слушателя это бык. Перед быком, если ты положишь сухую траву, свежую землянику или пирожное, для него все одинаково, все имеет одинаковый вкус. Yes, third is the camel. Camel, if you give a nice, you know, very sweet leaf, he did not eat it. He only the thorns tree only found is always searching thorns found only. Третий вид плохого слушателя это верблюд. Верблюд отказывается есть сладкие нежные листво. Он жует острые колючки, протыкает им свои десны и язык и наслаждается нежным вкусом собственной крови, считая, что это вкус колючки. Yeah. And the fourth is the developing for. Четвертый кто? Хоть раз записывал, давайте говорим. So fourth is the telling one kind of this is a tiger, small tiger. He is searching when some deer he completely observed listening some sweet thing that time he attacked. Mm-hmm. That meaning is the some kind of listener he need not listening nicely. Also he very sitting the close to him always trying to disturb him. Последний вид слушателя, как хорошо говорит маленький. Тигр, это не маленький тигр, это шакал имеет в виду. Uh-huh. Последний вид плохого слушателя – это шакалы. Сами ничего не слушают и мешают своим соседям, если кто-то сосредоточенно слушает. Нападают, yes. Шакалы как они поступают? Они видят, вот кто-то вот там отстал, кто-то там один, поэтому они на него нападают. Хороший слушатель сидит, спокойно слушает, они ему мешают. Yeah, and this is the telling another also two kind of listener. One is the Brahmar. Bumblebee, you know, honey, how he's always collected honey with different flower. This is the nice, good listener. Another is the, like this one, Asses, donkey. Mm-hmm. Donkey, he carries so many things in the back, you know, dal, chawal, chini, so many things. But when he eat, only grass he eat. То есть, еще говорят, что хороший слушатель, он подобно шмелю, который принимает суть, он видит прекрасные цветы, и он берет суть из всех этих прекрасных цветов, он пользуется этим, он пьет этот сладкий нектар. А плохого слушателя сравнивают с ослом. А у осла на спине там такие заметки, он может нести там дал, чавал, самые хорошие продукты, но есть всегда сухую траву. Это значит, тот слушатель, который имеет богатство, им не пользуется, все равно ест что-то сухое, безвкусное. Хорошо, now you are trying.
one become very good listener, you know. Нужно стать тем очень хорошим слушателем. Always try to take the essence, not any un-essence. Нужно брать суть услышанного. Хорошо? Yeah. So now you try listening some, you know, some pastime of this is the pastime of Sri. This is the Ajamil pastime. Try listening. Сегодня мы послушаем историю об Аджамиле. Yeah, Ajamil pastime. There are two pastimes. There one listen Krishna's pastime, not some teaching pastime. Some new person there written Krishna's pastime. Говорит, я просто не знаю, что делать. Такой то так бы для старых рассказать о Кришне и о новых об Аджамиле. Yeah, okay. What they are want listening? Can you ask? Хотите послушать? Кришна, конечно. Кто более сострадательный? Кришна's pastime. No, you know, there are some devotees, this is the okay, you know. And if they're not devotees, this is the okay, you can try listening Krishna's pastime, okay? There are new people try listening Krishna's pastime, okay? Он говорит, старые, говорят, поймут о Кришне, новые могут не понять. Ну, если хотите, я, конечно, буду рассказывать о Кришне, просто новым они постараются понять. Okay, tell you this, Krishna's pastime is the very, very sweet pastime, Krishna's pastime. Игры Кришны очень-очень сладостные. Yeah, so maybe you are become, if you are more drinking this, why so much sweet? So, you become maybe sugar. Я просто боюсь, как бы вы потом диабетиками не станете. So telling this, you know. So telling this Krishna, you know, Krishna, when he took birth, Krishna, he is the Devaki, have 8 sons, but 8, you know, 8 sons is the Krishna. Before he is the 6th son, maybe they know this past time, Kansa, he killed his 6th son. And 7 sons came Baladaya Prabhu, and 8 sons came to Krishna. Tell me, what is the meaning? Why this thing happening? Maharaj говорит, возможно, вы знаете о том, что Кришна был 8-м сыном Деваки, и до него было 6 сыновей, потом Баларама, потом Кришна. Вы понимаете смысл, почему такая последовательность? So everybody try listening very nicely and remembering. There are so many nice things there. Послушайте внимательно это объяснение наших ачарьев и постарайтесь запомнить это. Yeah. So telling this is the telling sadhana, you know, when attend the Krishna like this one class 1, 2, 3, 4, 5, you know, your school, then college, university, then you can get some degree, then PhD. Like this PhD meaning, you know, when Krishna he appeared some pretty hard. This is the PhD. But this is necessary before God class 1 and 2, then 3, like this. Like this, also like this, where you can attend to learn. You know, attend, when you attend this learn, all kind of misery, all kind of suffering, problem completely finishing. But necessary you can for achieve this Krishna necessary some sadhana also. Подобно тому, чтобы стать ученым, для этого нужно пройти начальную школу, среднюю школу, высшую школу, закончить академическую, написать диссертацию, сделать на научно-исследовательскую работу, получить докторскую. Подобным же образом, для того, чтобы обрести Кришну, Кришна, он, вот это докторская, это ученая степень. Для этого нужно тоже пройти определенные классы, пройти определенную садхану. Без этого это невозможно. Yeah, so he's telling, this is the Kansa, he killed first 6 sons, meaning this is the Kam, Krodh, Lobh, Moha, Mata, Matsarjya, and this is the Rupa, Rasa, Gandha, you know, Rupa, Rasa, Gandha, Sabda, Spasa. When he finishing this thing, this dirty thing, then 7 sons became Baladeva Prabhu, then the Sandhani Shakti, now Krishna he became, he the Sandhani Shakti carried to him, so this is Baladeva Prabhu came. And 8 sons he became Krishna, Krishna meaning this is the prem. So Krishna then he manifested this is the situation of prem. Вот, подобно тому, как человек проходит садхана, совершает свой садхана-баджаны, проходит ступени, начинает садху-санги и выше,
когда у него из сердца уходят гнев, вожделение, зависть, ненависть, иллюзия, когда это уходит из сердца, тогда появляется бхава. Бхава — это Баладева Прабху. И затем идет, и потом приходит Кришна прямо, то есть появляется сам Кришна. Now Krishna, he want manifest. А также Махарадж сказал, когда наши объекты так уходят страсть к этим объектам, к вкусу, к мирскому вкусу, обоняние, осязание, когда уходит тяга к этому мирскому, тогда появляется Кришна прямо. Yes. So now Krishna, he want manifested this world. When Krishna want manifested, now like this, if this material person becomes a minister, then what happening? You are doing very nice decoration, makes a welcome, so many nicely do decoration. Now he is the Krishna, he is the supreme personal Godhead, he is the, you know, he is the all in all. Now he also manifested. So this Prakriti, he doing very nicely, you decorate this whole world, he decorate nicely. Mm-hmm. Вот я не закончила. Вот это первое, когда первые шесть сыновей Камса убивают, вот это и есть то, от чего сначала человек уходит, а потом появляется Баларама Кришна. Теперь Махараджи говорит о том, подобно тому, если, например, сюда приедет президент той или иной страны, то для этого будут украшать весь город, будут делать флажки, цветы. Также, когда сам хозяин всего мироздания приходит, когда приходит Господь, то его ждет вся Вселенная, особенно Земля, которую он постоянно посещает, как она преображается и ждет его прихода, описание прихода Кришны. Yes, sir. So our all Brahmacharya are inside the cooking now. Mm-hmm. No, this is not good. When Harikatha, you know, the main thing is Harikatha and they are cooking. Shall I tell? Yeah, what they are trying to tell? А кто-нибудь меня там слышит? The inside there is chicken there? No. No. Ой, ты Мохан Прабху? А что-то надо передать. А что-то надо попробовать. Махарадж говорит, Махараджу так мне нравится, что вы там во время харикатхи на кухне находитесь. Мне одному не нравится. You know, this is the noon time that cooking is finished, you know? Mm-hmm. And everybody, there are so many devotees, they're finishing everything. And тут уже очень много преданных. Нужно так это придумать, чтобы до харикатхи все заканчивать. Yes, before you can cooking finishing, and when we kirtan, yes, that time you can cook that time. Во время киртана это все заканчивалось, а потом всем нужно слушать харикатху. So, main thing, you know, they are doing so hard work for this харикатха. I want they are listening, remembering this thing and telling this харикатха. Я же, говорит, привез эту харикатху, чтобы подарить, поэтому, то есть это выпало, просто тяжело работаете, не слышите ее. Yeah, the main person. Tomorrow, Махарадж, tomorrow. Now what are you making? А сейчас что вы там готовите? Рис дал сам же. Покоры. Покоры, Махарадж. So main thing is that, you know, you are always eating really nice thing, but the Harikatha finishing, simple eating and listening more. And this Harikatha drinking, this is the main food in the Harikatha. Наша главная пища, говорит, это Харикатха. А эти покуры слишком дорогой ценой входят. Мы смотрим видео потом. After they want to see video, Махарадж. На видео вечно времени нету. Okay, very quickly to finish. Now, how many half an hour going Harikatha now? Yeah? Сейчас вот всего еще полчаса ведь просто будет Харикатха. Yeah, now how many left? Сколько еще покор там осталось? Еще много на самом деле. Actually? So many покоры they want to make. No, this is the main thing. Покоры изменили. And when Kirtan finishing, they are making pakora. After Kirtan? No. Okay, can tell quickly do and this thing. He said, I will bring everyone and I will be there alone then. Huh? He said, I will send everyone here and okay. Alone will cook there.
Может быть, мы вещи. Окей, окей, Харивал. Кому охота спать, могут пойти поделать покором. Вот это хорошее решение. Кому спать охота, руки поднимите. Мы хотели, на самом деле, сегодня туда провести как-то колоночки, но технически... Не получилось, да. They tried today to put one speaker there, but... Yes, this is the best. And they say, you know, when they're midday, they can... Everything to prepare nicely, no? Днем, говорит, лучше готовить. And when Kirtan goes that time also. Потом закончить во время Kirtana будет все. Харикатха, everyone necessary sit down and listen to Харикатха. Всем нужно быть на Харикатхе. Так зачем тогда дверь закрывать? Пусть хоть так ничего туда носится. Шумно, да. Микрофон. Окей, Нитай Гаур Премананде. Хари, Хари, Бо. Hare Krishna. Hare Bol. This is not going inside. No? Yeah. Oh, Hare Bol. Oh. Кому спать захочется, сразу идите на кухню. So now this is the earth very nicely he decorated. Now this earth became very decorated. Why? Supreme Personal Godhead, now he is the one manifested this world now. Итак, земля стала украшать себя, встречая Верховную Личность Бога. Yeah. Now they are giving example, this earth, you know, he became very nicely decorated. Well, why? Well, when Satya Yuga, Tritya Yuga, every Yuga he gave so much opportunity to me. When I was a Tritya Satya Yuga, that time Vaman Dev, you know, this one foot, whole world is the measurement. Well, he gave also footprint. And that when he the, this earth, when the sea, when Brahadev, he the, take out this prithivi, that time touch up this earth, that time he pregnant, he became one son, that time he accept like this one wife, you know, one wife. And so, Tritya Yuga, when Sita, he came from the earth, this time he is the, guess what? Mother-in-law. Mother-in-law. That time. So now Krishna also coming, he also gave so much fortune to me. И сейчас земля уже предвкушала о том, что придет Кришна и примет ее в качестве своей возлюбленной и в качестве своей жены. Прежде, когда приходил Кришна, как Ваманадев, он прикасался к ней в сандалиях, когда измерял всю Вселенную. Потом Кришна был в образе большого вепря и держал землю на своих бивнях. От прикосновения к земле, у земли даже был сын Дварахадева, Наракасур. Далее Кришна был как Варахадев. В Трета-югу он был как Господь Рамачандра, и тогда он принял землю в качестве своей тещи. Потому что Сита-дева появилась из земли, то есть ее мать является земля, приняла в качестве. И теперь земля знала то, что сейчас придет Кришна, и она станет его царицей, Бху-деви, Сатья-баума и его возлюбленной. Yeah, so this Prithivi and Krishna who are going to Kaugraji, in this incarnation without Suji, everywhere, also I touch the Krishna's lotus feet. Кришна, когда идет гулять, он идет гулять. Единственный, кто ходит босиком гулять и прикасается своими лотосными стопами к земле. Yeah, now so Prithivi, and she becomes so happy, and this Vrindavana Dham also becomes so happy. Well, why? Well, Krishna when go to Kaugraji, also Krishna touched to us. He can take darshan to Krishna and give the fruit to him and give flower to him. So whole Vrindavan becomes so happy, Vrindavan. Земля была счастлива, когда ходил Кришна по земле. Она чувствовала прикосновение его стоп. Трава радовалась, когда она может видеть Кришну. Она может прикасаться. Вся земля поэтому была в изобилии. Krishna, he playing the flute that time, all flower dropping honey also, you know.
когда Кришна шел по Вриндавану, то деревьев, стволов деревьев сочился мед. Yeah. So this Vrindavan Dham was happy, and all river became Yamuna Nadi, he became so happy. Why? Yamuna think, oh Krishna, he make me one wife. And I also, Visakha Sakhi, Krishna also by doing every day, take bath in Yamuna Nadi. I also touched Prabhu, so he also so happy. Yamuna очень ждала своего Прабху Кришну, потому что думала, вот сейчас, сейчас скоро придет Кришна, и тогда я стану его возлюбленной Вишакхой. И также каждый день он будет совершать во мне омовение, я смогу прикасаться к нему. And another all river became they are so happy. Why? This Yamuna is the eldest river. Eldest is the river. And all river is the sister. And when with Yamuna he became married, the another is the sister became what? The sister what? Mm. What is your language telling? If elder sister married this younger sister? Iswar. You are everyone back to this is of Sali you are telling. And also when this when Krishna he loved his elder sister and our Indian culture, the younger sister gives so much love to them also. This way Krishna also gives so much love to us. И не только Ямуна ждала Кришну, ждали Кришну с предвкушением даже все остальные реки. Почему? Потому что Ямуна для них была старшей сестрой. И если сейчас Ямуну Кришна примет как свою жену, как свою возлюбленную, то тогда они станут кем? Они станут младшими сестрами его возлюбленной, его жены. В Индии, говорит, очень особое взаимоотношение между мужем и младшими сестрами жены. Он муж их тоже любит, как муж тоже к ним дарует свою любовь. И вот поэтому все реки на земле, они тоже ждали предвкушения, когда придет Кришна. And this is daytime, lotus is the blossoming daytime, but now lotus is blossoming in the night time. Why? When El Sadhu gave the example of Krishna's any limbs, they are saying Namo Pankajanavaya, Namo Pankajamalini, he is telling Netra Kamal, Asta Kamal, Charana Kamal, they are giving example with me. So in night time, he also blossoming. Ночью, в ту ночь, когда родился Кришна, тогда распустились все лотосы. И это было чудо, потому что лотосы распускаются днем при дневном свете, они никогда не распускаются ночью. Но в этот раз, как все лотосы, они просто испытывали гордость о том, что вот теперь появится Кришна. Кришну всего сравнивают с лотосом, у него глаза лотосные, лицо лотосное, пальчики лотосные. И потому лотосов распирала гордость, они все распустились в ожидании его. So now whole world became so happy and gave example like this. The Krishna look like a cloud. Gave example, if sky became the cloud, then poor person became so much happy. Well, who is the happy? First person happy is the farmer. Why? He is doing some farming, so many tree. Without rain, what happened? Everything get dry. Telling who is the here farmer? Telling Brahma. Brahma is the created this whole world. But what happening without rain now when people die? Meaning now so many demonic person came and they are trying to destroy this material world. So he Brahma he went when Krishna is the coming and destroy this all demonic person. So paritranaya sadhunam vinasaya cha duskritam dharma sansthapanaya sambhavam juge juge. Кришна цветом своего тела очень похож на дождевое облако. Почему его сравнивают с дождевым облаком? Дождевое облако оно очень сострадательное. Описывает, что прежде всего дождевое облако дарует свое великодушие четырем категориям людям. По-моему, батарейки садятся. Четырем категориям людям. Первое – это крестьянам. Крестьяне, которые занимаются сельским хозяйством. Они очень много тратят усилий на то, чтобы выращивать этот урожай. И если нет дождя, то все погибает. Так вот, во Вселенной тоже есть главный крестьянин. Это Господь Брахма. Он тоже тут много чего выращивает для того, чтобы потом у всех было служение, выращивает и воспитывает. Но если
не придет Кришна, то Брама думал, что ничего не взойдет, урожая не будет. То если не придет Кришна, то ничего не взойдет. Было так много демонов, что никто, кроме Кришны, не мог с ними справиться. И эти демоны очень мучили святых личностей, которые заботился Брама. Для того, чтобы расправиться с ними, приходит Господь, который сравнивает с дождевым облаком, которое дарует свою милость крестьянину Браме. And a second person who is became so happy telling this is the peacock. Yeah? Peacock when he do dance, when he saw the sky is the cloud, then he the dance. Также дождевое облако приносит радость павлинам. Павлины, когда видят дождевые облака, они раскрывают свои красивые хвосты и начинают танцевать. Кто же является этим замечательным павлином во Вселенной? Шанкарвой? Yes. Now when Krishna he can say this exclusive pastime. И этим главным павлином является Господь Шанкара. Шанкара называют Нилканта, то есть у него шея имеет синеватый оттенок, так же как у павлинов. Он однажды выпил яд, чтобы это не прошло в сердце. Yeah, then third person who is become so happy, he is the one chatak bird, you know. Chatak bird, he did not drink any water, only when rain is the coming this water. Well, who is that person? Well, Narad, you know, he's like this chatak al devotee. The Narad also went when Krishna appeared, I also saw this nice pastime. То есть Кришна приходит для того, чтобы порадовать Браму. Кришна приходит для того, чтобы порадовать Шиву. И Кришна приходит еще порадовать своих преданных, которые подобны птицам Чатаки, таких преданных, как Нарада Муни, которые пьют только, которые хотят слушать, видеть, созерцать только лишь Кришну. And fourth person, who is a bit happy, this is the elephant, you know, when this forest fire, you know, they are not working any water. When rain is coming, then you can stop. Like this, when this forest fire, the elephant becomes so, so unhappy and burned. But when, and there with the elephant, this elephant is all demigod, you know. Mm-hmm. Indra, Chandra, also there are also many demonic persons who created so many problems. But Krishna, when he appeared, then he killed everybody. So they also become so happy. Затем дождь всегда радует слона, когда тот изнемогает от палящего лесного пожара. Только дождь может спасти этого слона. И кто является этими слонами во Вселенной? Это полубоги, которые изнывают от демонически настроенных демонов. Когда демоны начинают управлять ими, разрушают баланс в этом мире, в этой Вселенной. Тогда полубоги, словно слоны в лесном пожаре, ждут приход Кришны. Now the whole world becomes so happy to decorate. Now Krishna he appeared this world now. А вот теперь весь мир начинает украшать себя, потому что ждут, что сейчас появится Кришна. Yeah. Now Krishna he took birth in Gokul, mother Jasoda. Кришна родился в Гокуле у мамы Ешоды. Yeah, so they are also telling past time, Nanda Baba have no any son. But after he think who is to become king after me, no son. Then after who is to become king, they are also worshiping, they are doing so much sacrifice, doing so many things. But he have no son, now since so much body, I am so much age now, going old age, if not son, who is looking my country, Gokul. Нанда Баба и мама Ишода всю жизнь хотели детей, но детей у них не было. И теперь они уже достигли того возраста, при котором дети не появляются. И
И поэтому весь Вриндаван, и Нанда Папа, все были в печали о том, что наследника у них не будет, никому будет передать престол в Раджа. So there one night Nanda Baba and Mother Yashoda, they both saw some dream, very nice dream. And what time saw this dream? The end of this, you know, this is the money. So if many times someone saw dream, this is the truth. This is the truth. Now this was a so nice dream, and both when wake up, now both telling this own dream or night time, you have some very nice dream. Но однажды утром Нанда Баба и мама Ишода проснулись от того, что увидели замечательные сны. Сначала Нанда Баба поделился своим сном, а потом мама Ишода. А Махарадж говорит, вот сны, которые нам снятся под утром, это вещие сны. Вот у них тоже это было, сны под утром. Yeah. So both wake up, Nanda Baba telling me yesterday, I am so very nice dream. Well, I also saw one very nice dream. Then telling you first tell your dream, then I tell also your dream. Hello, Nanda Baba telling I saw dream. Siamaschanchala charudiri dhanayana balastavam kastali. I saw very nice one by this color is the Siam color and big eyes, very long eyes and puts kajal is there. You know, I saw your leaf and drink your fresh milk. And just drink this breast milk, this both way, flowing and wet of this kurta, you know, wet this kurta. So I said this dream, I said this in a dream. Maybe I said directly your lip, they are one very nice boy. Nanda Baba сказал о том, что, о, я видел Кришну. Nanda Baba сказал, я видел маленького мальчика необычайной красоты, темно-ликого, темно-голубого цвета, с большими выразительными удлиненными глазами, украшенными каджалом, такой черная подводка, который пил грудное молоко. И это грудное молоко стекало так, его было так много, что оно стекало из уголков рта, и вся одежда мальчика была в этом молоке. Yeah, and Mother Yashoda telling, I also saw dream. Very beautiful one by Siam color, you know, very nice by. Yeah, when I go, he followed behind and catch my cloth. Hello, mama, take me, leave you the milk. I am hungry. He also catching my, you know, cloth. He also, you know, pulling. И потом мама что-то тоже поделилась своим сном. Она сказала, да, мне тоже снился замечательный сон. Тоже снился такой же красивый мальчик цвета шьям, темного цвета, который тянул меня сзади за подол и просил молока. Yeah. So this night, you know, this night Mother Yashoda, he became pregnant. Now this all Braj, you know, Braj Mandal, before they are so unhappy after Nanda Baba, who is becoming king. But when he carries this, you know, this baby, they're so happy. Oh, you are up now, you have coming some king coming. И в ту же ночь мама Ишода стала беременная. Сразу весь по всему Вриндавану разошлась о том, что у них будет наследник, у них будет новый царь, принц. Yeah, now Mother Yashoda, now some machine put there telling, oh, you are, this is the girl and is the boy, you know. But before there is an old lady, there saw some symptom, usually they are telling, your belly heart, they come son, not some daughter, you know, usually. Some Braj Gopi telling, oh, Mother Yashoda, I think your you know, belly, one there child, there is the one son. Well, I understand, but your leaf it look like some yellow color. This meaning, must you have some son. И тогда, вот сейчас, говорит, женщина не пользуется УЗИ, чтобы определить пол ребенка. А тогда... назначение УЗИ выполняли опытные женщины. Они смотрели на женщину, определяли, кто там будет. И вот эта женщина стали говорить, о, Яшода, у тебя, наверное, будет сын, я так думаю. Почему вы думаете так? И тогда говорят, а потому что губы имеют желтоватый оттенок. Если губы желтоватый оттенок у беременной, значит будет сын. Yeah. Now, when some baby is the kind of belly,
You know, some ladies that time they weren't eating very nice things, some sour, some salty, some sweet. Now Mother Yashoda, she was telling, oh, I want eating them sweet rice. Then making very nice sweet rice, offering some lard, and then paid to Yashoda, so that nicely he eat. Так же, как и другие беременные женщины, мама Шуда тоже хотела что-нибудь особенького. Обычно любые женщины, они либо что-то кисленькое надо, либо сладкое, либо солененькое. Вот мама Шуда очень сильно хотела сладкого. Они сделали, вместе сделали очень вкусный сладкий кхир, предложили это на райне, и она приняла его. Yeah. So, Mother Yashoda, you know, this is the Mother Yashoda, she gave to birth to Krishna. You know, this is the midnight, you know, midnight, came to Yashoda Krishna, and this is the Budhwar, and this is the Ashtami, you know, this is the very nice time he came to birth to Krishna. Budhwar? Sunday. Итак, в полночь, в четверг, на Аштами, на восьмой лунный день, появился Кришна. Мама Ишода родила Кришну. Okay. Bole Shri Krishna Kanhaiya Lal Ki. Bole Krishna, bole Shri Nanda Lala Ki. Okay. Now when he Krishna he took birth, now Nanda Baba and all Braj Mandal they are become so happy. Now this message is sent to all Braj Mandal. When sent to Braj Mandal, all Brajavasi, you know, or some tradition bring some Moon and sun quarreling. Oh, this is the so many thing there. Mm-hmm. Yeah. So now there's some tradition, there are being some upahar, you know, present and so this message spread the whole Braj, they are all Braj Gopi, they are very beautiful dressed in the whole body, nicely decorated this body, and this Brajavasi man, they are very nicely cooked this cloth, pagalam, this one, nicely pagadi, there nicely, and ladies completely top to bottom, or Indian some tradition puts whole body decorated by this nice alankar, you know, nice arna made food, and bring jogad, misri, and this is the buttermilk, dahi, there are so many things bring for Krishna. Итак, когда Браджаваси услышали о том, что родился Кришна, они уже заблаговременно готовили для себя те наряды, в которые они оденут. И мужчины одели свои самые красивые курты, самые красивые доти, самые красивые чалмы, пояса, гирлянды, сандаловые пасы. А женщины, они полностью в Индии, говорят, они одевают себя с головы до ног в этих бесконечных видах украшений. Все женщины тоже одели на себя все самое красивое, они со своими дарами шли к Нанди Бабе. С какими дарами? С разными молочными продуктами, с молоком, с йогуртом и так далее. Remembering how now everybody came there wait for the Braj, the two kings, Brishwanvan, Nandavavan and Brishwan not coming. They are waiting when coming. You remember this thing? When they are coming, then how they are celebrate, and then everybody singing, Nanda ke Ananda Bhayo, then Nandavavan looking there. All Brajavasi cast and bring to their this courtier complete their meat cup or sand, and even this thing you can tell her from Bhadra. Когда бежали копи, в Бхагаватам описано, копи бежали так быстро, чтобы увидеть, какой красивый Кришна. У них были очень длинные сережки. Они так сильно раскачивались, что казалось, что они спорят с гопи, кто же добежит до них первый, почему это только ты должна добежать первой, посмотреть Кришну, почему не я. И когда бежали к гопи, то у них расплетались косы и падали красивые цветы. Когда гопи украшают свои косы цветами малати, когда бежали гопи, эти цветы малати, словно дождь, застилали с собой эти тропинки. Почему? Потому что эти цветы малати, они падали на землю, предлагали себя для тех удачливых гопи, которые бегут сейчас на даршан Кришны. Они предлагали им свои поклоны. Когда все добежали, когда все уже ждали, что будет огромный праздник, Нанда Баба все задерживал, потому что он знал своих дорогих
своего дорогого друга Вришабану Махараджа и Кирти Дудеви. Без них праздник никакой не начинался. И вот когда появились они, тоже в своих самых красивых нарядах, тогда у Кирти Дудеви, у него было несколько горшков, одни с молоком, с йогуртом. И тогда кто-то из пастухов просто взял и камнем разбил один из горшков. Тогда все украшения... Это отвлекает. И тогда все украшения Киртиды просто смыло йогуртом. Она стояла вся в йогурте. И это так было заразительно, что все вдруг стали ломать все эти горшки и поливать друг друга молоком и йогуртом. Как описывают, брали как масло кусками бросали друг в друга. Там масло другое. У нас масло делают из сливок, а он такой желтый, твердый появляется. А у них масло делают из йогурта, оно очень мягкое и белое. И вот все стали бросаться этим сладким. Это очень благоприятно. Они еще в Индии тоже, когда начинается большой праздник, они смешивают йогурт, куркуму, еще какой-то ингредиент. Вот эти вот такая вот паста оранжевая, они друг друга ради благоприятности мажут. Там, когда начинается этот праздник, лицо, одежду, стены, все это. И вот начинался этот праздник, когда все в Раджавасе стали танцевать, мазать себя этими красками. Весь двор Нанда Баба превратился в молочный океан. Только Нанда Баба все не мог поверить в случившемся, просто смотрел на происходящее, смотрел как радуется. Тогда пастухи не устояли, говорят: «Нанда, ты-то почему не танцуешь?» Они притянули его на самый центр этого двора и стали тянуть в разные стороны. Одни пастухи, которые с Варшаны, стали тянуть его в одну сторону, а другие пастухи... Другие пастухи, которые с Нанда Гаона, стали тянуть Нанда Бапу с другой стороны. То есть у Нанда Бапу у него такой красивый бахук, по-моему, называется, такой, или колкушик. Вот такой красивый пояс, ткань завязанная, очень много складок. И вот эти пастухи стали раскручивать Нанда Бабу. Казалось, что они его сбивают так же, как демоны и полубоги, они пахтали горой молочный океан. Так же казалось, сейчас здесь то происходит то же самое, только за место полубогов и демонов пастухи с Варшаны Нанда Гаона взбивают молоко во дворе Нанды Бабы. Но тут было гораздо все интереснее. Там были какие-то полубогие демоны, а тут были пастухи. Там была гора Сумеру, а тут стоял красивейший Нанда Баба. Там в результате этого пахтания появился я, а тут появился Кришна. Там всего лишь что было вышло? Яд вышел, Данвантари, бессмертный напиток, слон Айрават, что-то еще вышло. А тут описывают с Бхагаватам, что Нанда Баба раздавал так много подарков, которые непонятно откуда брались, что все просто убегали уже от этих дорог. Браманы, которые приходили на подарок, они только успевали: нет, ну больше мы уже не сможем унести, только не надо, только не это. Нанда Баба раздавал драгоценные камни, раздавал дорогие одежды, раздавал все самое дорогое. Казалось, сама Лакшми, она бесконечно снабжала дом Нанды Бабы. Нанда Баба раздавал так много лошадей, слонов, говорят, что пришел Шива посмотреть на этот праздник. И Шива пришел туда со своим быком Нанды. Когда он увидел, сколько Нанда Баба раздает коров с телятами, то есть описывается, что 2 миллиона коров раздавал. Когда он только видел, как эти бесконечные коров уводят, Шива испугался и стал держать за хвост своего Нанду быка, чтобы, не дай Бог, еще и его туда не приписали. Туда же пришла и Парвати со своим любимым сыном Ганешей. И она увидела, как Нанда Баба раздает слонов. Она тоже испугалась за своего сына, потому что у него сын похож на слона, у него же голова все-таки слоновья. И тогда, чтобы Нанда Баба, не дай Бог, взором не заметила Ганеша, она накрыла его голову вуалью и тоже держала его в своих объятиях. Там же был кувер. Кувер — это казначей полубогов.
кувер, созерцая о том, сколько Нанда Баба раздает драгоценных камней, сразу потерял что-то понять о том, что такое гордость. Он никогда в жизни таких богатств не видел, ему просто стало стыдно за свое положение. Так, все танцевали, все радовались. И только одна мама Рахини не танцевала. И только одна мама Рахини не танцевала. Только микрофон не нравится. Она, так как она была жена мужа, который находился в темнице в Матхуре, как она могла радоваться этому празднику? Она стояла у себя в покое, и Нанда Баба, как бы между прочим, пошел посмотреть, где Рахини, увидел, что та стоит, горюет и не присоединяется к танцу. Тогда он говорит, ну вот, у нас там так много дел, нам тоже нужна помощь, там мама, Ешода не справляется, иди помоги. Мама Рахини пошла с Балараму, она положила маленькую Балараму Кришне в колыбельку и ушла. Балараму, он родился слепеньким, он не открывал глазки, он с рождения не открывал глазки. И когда его положили сейчас в колыбельную, Кришна повернулся к нему, Баларам повернулся к Кришне, и вот тогда первый раз он открыл глаза, потому что Балараму никого не хотел видеть, кроме Кришны. И когда мама Рахини увидела это, тут тогда ее радости не было конца, и тогда она тоже стала танцевать. Окей. Bhasi Nanda ke Lala ki Jai! Bhasi Krishna Kanhaiya ki Jai! Nitai Gaur Premanande! Now all Brajavasis gathering, now they are celebrating this, you know, this Nanda Mahotsav. So today they are also making very nice pakoda, nice sabji, nice, we can take prasad also. Весь дом Нанда Бабы праздновал этот праздник по случаю рождения Кришны. Там было много вкусного. Вот тут, оказывается, тоже по этому поводу готовят покоры, хорошие савджи. Все тоже приглашают на это пиршество. Хорошо. Окей. I can do one kirtan, okay? Kirtan один. Yeah. And how Brajavas they are celebrating kirtan. О том, чтобы показать настроение, с каким проживать, совершали киртан. So this is the Hindi kirtan. This is the Hindi kirtan. So try understand. Maybe it's very difficult to understand how all Vrajavas coming and give place to Krishna. В этом киртане описывается, как проживатели подходили, как они дарили свои благословения Кришне. Хорошо. Jiyo Syam Lala, Jiyo Syam Lala, Dili Teri Pagari Rang Kala. Jalati puri laddu puva
Она с ней было приятно поговорить.
И все, практически все свое время он находился с ней, чтобы делиться с ней своими бедами, своими радостями, только ей открывал свое сердце. Now, with the fourth wife, he seemed very nice, very beautiful. But when King Maharaj to and bring this palace, but he did not give any kind of relationship, never asking, are you want sari, ayal, sabun, he never asked. А четвертая жена, несмотря на то, что она была и привлекательна, и красноречива, царь совершенно не обращал на нее внимания. Он, как она появилась во дворце, он просто старался ее не замечать, не то чтобы говорить, дарить ей подарки или исполнять ее желания. Yeah. Now she's very unhappy. Sit down. И поэтому она была очень несчастлива. Yeah. You can listen to this story now. This story is a very nice story. When to preach, it will so much help you. Это очень хорошая история, которая много раз помогает в проповеди. Yeah. Now this king, now last time he came, he want to leave this world. Now he think I am poor for wife, so I can ask to everybody who is the help to me this last time. И вот теперь, когда настало время ему умереть, уйти, тогда он подумал, что кто-то из моих жен обязательно мне поможет для этого, она пойдет со мной. And he asks first with the eldest wife, you know, who is doing so much love to her. When what she want, that time try to fulfill to her, you know. And first he asks to her. Сначала он спросил свою старшую жену, ту, которую он любил больше всего, ту, которую желание все исполнял об этом. I'm telling you, this is my last time and I want to leave this world. Are you help to me coming with me? She is very big, cheated. One step also I did not go with you. Well, why? Well, I am not going. Well, whole life I gave to you. What you want, I fulfill your desire. You didn't last time, you did not help, one step not come. Well, I am in the majburi. I am cannot do anything for you. Then he becomes so unhappy. Majburi. I am not telling the language. I don't know. I don't know your language. I cannot do it for you. Старшая жена сказала, царь обратился и не сказал, можешь ли ты мне помочь, пойдешь ли ты со мной? И тогда старшая жена сказала, я даже шагу не сделаю в том направлении. Как же, я тебя ведь так любил. Нет, не могу я этого сделать. Не хочу я этого делать. Now king very unhappy. Now his second wife, who is the topmost beautiful, always gave nice cloth, ornament whole world, sighing, sitting on the chariot. What are you doing? You also coming with me? Well, coming? I wait when I become tired. I want marriage to somebody else. Вторую жену, которую он любил, подошел к ней и спросил, пойдешь ли ты со мной? Сказать, что с тобой? Да я только жду, когда ты умрешь, чтобы выйти замуж за другого. Now he's very surprised, you know. He's very surprised. Now he asking his third wife, you know, whom very nice word he listening. And this word, what is the heart? Only tell to her, not any else. Now he asks the third wife, are you also coming with me, help me? Well, yes, coming, but only coming with you for doorstep, only until doorstep, then I cannot go with you. Потом он пошел к той жене, с которой он очень любил разговаривать и делиться за с ней всем. Сказал, ты пойдешь со мной, ты поможешь мне? Она ответила, я тебя провожу до порога дома. Yeah. Well, then he was very surprised and he asked her, you know, all family, are you coming with us? Well, yes, coming with us only crematory, until crematory, and then, well, I cannot go with you. То есть, когда мы просим своих родственников, то мам, что они могут сделать, они могут довести нас до крематория. Yeah. So now, coming is the fourth wife, whom he did not once look to her, you know, never asked for anything, any sari, sabun, tel. Last when he asked to her, well, are you came with me? Well, yes, I am come with me.
I am doing so much love to you, you know, I can come with you. And whenever happy, I can become unhappy. When I sad, become sad. I can whole life, I can give you, and it will serve you. Now it becomes so surprised. For whom I whole life gave there, don't want to come with us. And he did not do anything. Now he's telling, come with us, help me. И царь был очень расстроен. Он не ожидал подобных ответов от своих цариц. Тогда он пошел к четвертой, уже даже не надеясь о том, что она как что-то ему ответит. Говорит, а ты сможешь пойти со мной, поможешь мне? Тогда жена говорит, да, я тебя всегда любила. Я всегда готова разделить твои беды, твое счастье рядом с тобой. Несмотря на то, что никогда не обращала внимания, я готова пойти с тобой. Тогда царь был очень потрясен тем, что ту, на которую совершенно внимания не обращал, даже не старался не смотреть на нее, готова пожертвовать своей жизнью ради него. This story that is our everybody own life, real story, this story. На самом деле это история про нас самих, про каждого из нас. Now you are everybody try understand this story and try follow. What is the teaching of this story? Постарайтесь понять просто мораль этой истории, то, как это в своей жизни применить. Хорошо. Now telling who is the eldest wife, whom Raja did so much love to her. And when once she want, always try to fulfill her desire. But when come last time, he telling one step cannot go with you. You know, that meaning whom I am now, you are doing so much love to her. What she want, try to fulfill the desire. But when our coming last time, she did not come one step with her. This is who I can ask everybody. Everybody can give answer. Кто же та старшая жена, чьи желания мы постоянно удовлетворяем, кого мы больше всех любим и которая даже шагу не сделает, когда мы будем уходить из этого мира? Он Махарадж спрашивает, кто эта старшая жена? Сила. Бади? Бади. Еще? Everybody? Can you answer? Мне кажется, тело тоже хорошо. Body? Yeah. They are very intelligent. Why they are devotees, no? Преданные, говорят, они очень разумные. Yeah. So, only, you know, this is the meaning you are in the top most love to this only this body. Scripture telling this material what? Not love. Only they are selfish. So they are saying some love, but they are some selfish. So you love looking there. That they are loved, not this world. Да, это правда. Вот эта жена, которую мы больше всего всех любим, чьи желания мы все удовлетворяем, это наше собственное тело. Мы никого в этой жизни не любим больше, чем собственное тело. Говорит, нету в этом мире, говорит, любви. Все построено только на том, как удовлетворяет вот это тело. Вот оно для нас более всего дорого. Yeah. So, but when last time coming, you know, when this is soul, he came out, this body, he go, then this body staying, you know, where they are staying, he did not came with us. One step for whom whole life you try to fulfill this desire, body desire. What you put a club on some cinema, some hero you put it on a set like this, put you know, buy this like this club. If you want any pizza pasta going and eating, you know, you're going to cinema, going to fair, what you want, body, that time I have to fulfill this heart desire. But when what last time coming, it did not come with us one step. Всю жизнь мы очень тщательно заботимся о своем теле, о том, чтобы оно было красиво, чтобы оно здорово, чтобы оно было в самой лучшей одежде, чтобы была самая лучшая пища. Все наши усилия на то, чтобы в конечном итоге тело было самое замечательное. Но оно даже шагу не ступит, когда мы будем уходить. Yeah. And second wife, who look like very beautiful, you know, who is the sang the whole world, saying, but last she telling us, I wait when died, I was married to some else. Who is the she?
Кто-то жена, которому всегда демонстрировали люди, хвастались ее перед людьми. И та, которая только и ждет, чтобы мы умерли, чтобы выйти замуж за другого. Can I ask who is the she? Кто она? Property, money. Money. Yeah, yeah, this is the nice. Хороший говорит, это правильно. Yeah, the money is the honey, you know? Money is the honey. Money is the very beautiful money. You know, if you have money, make nice house, make nice car, make nice clock and sign you saw. This is, you know, sign to everywhere. But when you have left this body, what happening? This money, just he left body, and we go to somewhere. His son and his daughter, everybody somewhere. So he's telling, I do marriage to somebody else, I'm not staying, go to him. Поэтому мы, чтобы демонстрировать другим людям, сколько у нас денежек, мы делаем большие дома, надеваем красивую одежду, хвастаемся этими денежками. А потом, когда мы уходим, все эти денежки просто достаются другим людям. Yeah. So she's the, and the third wife, you know, third wife, whom telling, who is listening very sweet, sweet word, you know, and telling what is this heart, he telling to her. But she telling, why are going with you? When I ask, well, only doorstep. Our Indian culture, you know, when husband is left body, only wife, only coming doorstep. Never go, you know, enter the, never go to out of this door. This is, she is the wife, you know, when they come in the house, telling very sweet, sweet word, listening very, and what is our heart, try tell to her, you know. But when I asked, last time are you coming? Well, only come for doorstep. But that will know I can go with you. А кто наша третья жена, которая, с которой так приятно делиться своим сердцем, своими радостями, своим горем, но которая может проводить нас только до порога? Это наши родственники, это наша жена, наша жена или наш муж, потому что они могут родиться нам, например, жена по традиции, если когда мужа уносят, то она может идти только до порога дома. And fourth wife, you know, who is this fourth wife, who is that, so they tell you, you can go with you, and when you are sukhi and happy, when unhappy, unhappy, complete I gave whole life and serve you. Who is the she, telling this is the she is the, but now she completely neglect to her, you know, completely, never look once. Who like the name of Lord, Krishna's name. So our Indian culture, when somebody left body, when carried to, you know, shoulder, they are telling Ram Naam Satya Hai, Kopal Naam Satya Hai, Satya Bolo Gatya. Our Indian tradition, when carry this here, telling this wall, only truth is the Lord's name, and everything is a lie, everything is a false, everything. Now you are left body, he cannot take anyone paisa here. Only what chant this holy name only go with you. И когда та четвертая жена, на которую мы старались не смотреть, та, на которую не обращать внимания, это имя Кришны, которое мы не хотели никогда повторять, и нам никогда не было интересно. Только оно готово пойти с нами туда. Только оно готово разделить нашу судьбу. Только оно готово пожертвовать всем ради нас. А как в Индии, когда, например, человек умирает, его выносят, то его проводят словами «Рам нам сатямхе», «Купал нам сатямхе», которые буквально переводятся Рам нам сатямхе. Все ложь. И только имя Рама это правда. Но Гопал нам сатямхе. Все ложь. Но только имя Гопала это правда. А сам кой чутай. What you did without this holy name, everything is a lie, complete false. Все, что мы делаем без имени Бога, все ложь, ложь. And what is the go with you, how much you chanting this holy name? А все, что правда, то, что действительно с нами останется, это то, сколько мы повторяли святое имя. You know, so our very big saints, you know, all scripture, they are telling, singing very one beautiful song. Поэты вайшнавы очень красиво описывают это в своих песнях. You know, this song telling, Пайо Джи Мене Рам.
Ratana Dharna Payo. You know, they think that only last time how we're chanting all this coming. Well, where you got this wealth, well, Sadhguru. Well, how this wealth, well, Janama, Janama ki punji bhai. You know, this meaning, how much we chant this holy name. This is the all holy name it came with us. This holy name is the jewels, Ram Naam ki Hire Moti. This is the real jewels, only this holy name. So when we left body, only the jewels is going with us. And jagah mein sabha hi khobaya. Everything what is this material, everything was left, everything left. Only this holy name come with us. Mm-hmm. Но поэты Вайшнавы говорят о том, о, ты так богат, что это за богатство у тебя? У нас драгоценные камни, это имена Кришны, которые подарили нам саду. Это такое небывалое богатство, которое никто не может украсть, которое всегда остается с нами из жизни в жизнь. И чем больше мы повторяем это имя, тем это богатство становится все больше. Yeah. So necessary, you can chant this holy name. This is the essence of the story. If you are very, very brilliant, very, very clever, so you can chant this holy name. И это, в этом заключается мораль этой истории. Если мы на самом деле благоразумны и мудры, то мы будем повторять святое имя. Well, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Itai Gaur Brahmanande. Okay, Prabhupada, Arati? Okay. Tomorrow we celebrate Gurudev Vyasa Puja, but evening time. Завтра вечером празднуем день явления Гурудева. Hare Krishna. And you can tell the day after tomorrow. Hare Krishna, tell day after tomorrow. You can celebrate here Giriraj Puja. А послезавтра... Hare Bhakti. А послезавтра будем праздновать Гирираджану Курти. Yes. And then, Гирирадж Махарадж ки! Jai! I can tell if you one life, one time, celebrate this Гирирадж Пуджа, any life you can attach this cloth and this is... Если хотя бы раз в жизни человек участвует в этом празднике, если он что-то предлагает Гирираджу, он никогда не будет ни в чем нуждаться. Yes, this is the himself Giriraj gave benediction. Это сам Гирирадж обещал. So this day everybody try, they bring something for Гирирадж. Поэтому послезавтра принесите что-нибудь для Гирираджа в подарок, что-нибудь вкусненькое. Any sweet, any fruit, you know? Там какие-нибудь там печеньки дома постряпать или фрукты принести. Yeah. And after we can take prasad, this prasad. Потом устроим пирожку здесь. Bolo Sri Giriraj Maharaj ki jai. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, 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 Hare
Ananda, Nikai Gaur Premanande. Shri Guru Gauranga Gan Hari Kagir Hari Radha Vinod Bihari Ji Ki Jai Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pada Satarasata Shri Shrimad Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj Patita Pavana Shri Guru Deva Ki Jai Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pada Satarasata Shri Shrimad Bhakti Vedanta Vamana Goswami Maharaj Ki Jai Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pada Satarasata Shri Shrimad Bhakti Vedanta Trivikram Goswami Maharaj Ki Jai Нитили на правищтам вишну пата, что тарашата шишимат бхакти веданта горга линга махараджи ки джай. Нитили на правищтам вишну пата, что тарашата шишимат бхакти праген кешу гасвами махараджи ки джай. Нитили на правищтам вишну пата, что тарашата шишимат бхакти ситан сарасаты таку очекари куру шилу правпаат ки джай. Шилы гор кишор дас бабиджи махараджи ки джай. Сапта гасвами сачтанам да шилу бхакти венат такур ки джай. Шилы джигана дас бабиджи махараджи ки джай. Shirupananga Guru Varga ki jai. Shirupa Sanatana Bhatta Raghunatha Shijiva Gopala Bhatta Dasa Raghunatha Shadka Swami Prabhu ki jai. Prem Seka Hoshi Krishna Chaitanya Prabhu Nitya Nanda Shri Advaita Gadadhara Shivata Dishi Guru Bhakta Vrinda ki jai. Shrinavadittham ki jai. Shishi Radha Krishna Gopa Gopi Gokavartan Vadishimalat Pakashi Vrajja Mandava ki jai. Shishi Yama Kunda Radha Kunda Yama Ganga Tulasi Bhakta Devi ki jai. Shri Yashoda Maya Nanda Baba ki jai. Shri Lalita Saka Vishaka Saki ki jai. Shri Jiganad Baladesu Padraja Sudarshana Chakra ki jai. Shri Purushottam ki jai. Shri Patita Pavana Harinam Prabhu ki jai. Shri Harinam Sankirtana ki jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Samagata Bhakta Vrinda ki jai. Shri Gaur Premanande Hari Hari. Такой экстазный кирта даже в отсутствии батареек. Очень. Вопросы задавайте. Any question? Some new people can ask that any question they have. У многих людей есть какие-нибудь вопросы? Что тут происходит? This problem not to them, you can ask them. Вы знаете людей? Нет. Нет. Многие, и вчера многие первый раз, и сегодня... First time, Махарадж, many people. Okay, you can ask them, you can come here. Махарадж с вами познакомиться хочет, идите к Махараджу. And where are you? Yes, come. How do you come? How do you come? Иди. Идите сюда. А? Идите сюда. Вы тоже первый раз, да? Как у вас жизнь, спрашивает Махарадж, хорошая ли она? Что-то практиковали, да, у вас интеракция началась? Вся наша ведическая литература, все шастры, которые на это беседы Шанкары Парвати, Шанкары пересказывают все ведические ситуации. Все, что мы сегодня слышали, это все рассказывает Шанкара Парвати. Yeah, the mercy of Shankar. Shankar is the told Srimad Bhagavat. You know, whom I am to so much love, Shankar Kali, who is the worship of Krishna and Ram, I am to so much love. И в Шримад Бхагаватам Шанкара говорит, кого я больше всего люблю, то люблю там преданных Кришны. Yeah, so mercy of Shankar telling, people cannot attend Ram Bhakti Krishna, but he is a guru. Без милости Шива никто не может обрести Кришна Бхакти, Рама Бхакти.
say, so he is the one pravartak, this Vaishnava, this is Vishnu Sampradaya, Shankar is an original person. И Шанкара также у него идет своя линия парампара Рудра Сампрадая. Великие Вайшнавы приходили в эту линию. So the Italian you came to hear you got himself not can Shankar see he is the То, что вы пришли сюда, это не вы сами пришли, про Шанкара сюда послал. Shankar is told when my pure mercy This is my pure mercy, when you meet to some Krishna devotee. Yes, Shankar говорит, кому я дару свою настоящую милость, высшую милость, я всегда это отправляю к Вайшнавам. Хорошо. So thinking, Shankar is his guru, Shankar not worship. Поэтому ты должна относиться Шанкар, этот гуру, твой гуру. He is not worship. Он не почитаемый божество, он гуру. And I also before I worship Shankar. Я тоже раньше Шанкаре поклонялся. And myself Shankar, I have come this life. Подождите, Шанкар, я уже детство нахожусь. So we try to worship Shankar Gurudev and your Ishta, the Radha Krishna. Он старается поклоняться Шанкару как своему Гурудеву, а почитаемому божеству считать Радху Кришну. Хорошо. Конечно. Можно Рудракши читать? Can you read Mahamantra on Rudraksha? You can chant Tulasi Mala, chanting this. Tulasi Mala can chant this Hare Krishna. Дело в том, что Hare Krishna Mahamantra это сокровенные игры Радхи Кришны. So there one mantra is there. Rudraksha это сам Шива. Это нужно тут, чтобы эту мантру. So there one mantra, Brinda, it is the Shri Kriya, it is the Shri Kriya. It is in why you are chanting Tulasi Mala. Tulasi is the Krishna's Sakti, Krishna's Priya. When you are chanting Tulasi Mala, how Tulasi is so much love to Krishna, when you are chanting the Tulasi Mala, he will so much love to Krishna. Tulasi, подожди, где Священно верит по Туласи, это Вринда. Это одна из Сакти, одна из возлюбленных Кришны. Она очень любит Кришну. И когда мы читаем мантру на Тулати, ее любовь передается нам. Мы также петь будем любить Кришну. Хорошо. Будете здесь на вегетарианках? Замечательно. Далеко же или близко к этому месту? Через дорогу. О, just here. Для Шанкара из Аритвари. Смотрите, как Шанкара устроил вам это. If you know, you can write one mantra from here. If you want praying something, Shankara, which mantra you can pray? You know, I can get someone mantra, which mantra is possible, Shankara, which mantra is... Если хотите поклоняться Шанкаре, я вам дам мантру, с которой можно ему поклоняться, которому благоприятно поклоняться. Хорошо. Then you can Shankara give Krishna prem. Тогда Шанкара подарит вам Krishna prem. Хорошо. А вы все уже в этом? Я вот раньше много не помню. А где это? В Хонг-Конге. В Санкт-Петербурге. Он говорит, когда мы сопровождаем Кришну, Кришна принимает это только с листиками Туласи. Как он не принимает? Если мы хотим предложить это дело Кришне, его тоже надо Туласи преподавать, чтобы он принял. So Tulasi is the some medicine for Tulasi Mala. This so many protective, so much of diseases. Tulasi очень хорошее лекарство. Мы обладает сильным противоядным свойствами. Когда мы носили, все получает большое преимущество. Yeah, Tulasi there
plus as a Lakshmi. And if you put here, then you are staying in Lakshmi. And Krishna, when left this world, this keeps his own for Krishna there. So, that if you put Tulasi, Krishna and Lakshmi both in the state with you. Изначальная Лакшми, поэтому когда у вас на шее Туласи, то фактически богиня процветания у вас на шее. Это сам Кришна здесь на шее, со всеми вытекающими. So now come question, why are put Туласи here? Так зачем мы сюда носим put Туласи, коди у вас? Yeah, so tell me like this, hold this body, this most subtle place in the here. If somebody wants to kill somebody, all this place in the dream is going to kill. So like this, when some bad thing enters her body, this is the thing through the Если кто-то воспользует какую-то черную магию, белую магию, дурной глаз, то все через вот это место вспомнит. Это место должно быть закрыто, защищено от улицы. Our Hindu dharma, Christian, Muslim, everybody put, everybody, you know, this is cross they are put here, Hindu they are put something here, Muslim, something, everybody, without anything, they cannot keep any empty that place. Любой религии это место защищает определенным символом. Христиане крестик сюда вешают, мусульмане вместе сюда вешают, так или иначе, чтобы защитить это место. Yeah, so if put the tulasi here, so see the others, if any bad thing never entered. Поэтому если у вас на этом месте находится тулоси, вы ничего дурного вам не играет. Никто ничего не сможет с вами сделать. Хорошо. You also try to put to us now. You're a vegetarian boy? We're all vegetarians, you know? No. Sometimes. And you vegetarian too. You completely vegetarian. Completely vegetarian. The line that is purple, I don't know. Yeah, vegetarian. А как давно уже не вегетарианец? 16 лет. 16 лет. До 16 были вегетарианцы? Да, 6 лет. А, from 6 to 16 she was vegetarian? Yeah. А сейчас он сколько? 22. Now already like 5 years not vegetarian. I think that most of it is good for everybody. No, no. Now then, must you can begin vegetarian. Without vegetarian, your life could be painful life, nothing happy life. Только если вы вегетарианец, вы можете рассчитывать о том, что у вас жизнь будет спокойная. У невегетарианцев не может быть спокойная жизнь, будет всегда одни проблемы за другой. You are always telling if on happiness, somebody of happiness. But when kill some animal, cannot imagine how the painful they are. Почему? Потому что можно рассчитывать то, что к нам в жизни придет добро, если мы делаем кому-то добро. Если мы делаем кому-то зло, мы придет только зло. То есть, если мы кому-то убиваем, никакое счастье и покой можно рассчитывать. Yeah, this all activities coming, you are already saying unhappy your life. Поэтому просто вы обрекаете себя эту жизнь и следующую на несчастье. And next life, certainly must have become animal. And will kill and eat with some meat. Непосредственная гарантия того, что вы станете животным в следующей жизни, вас будут убивать. So your love is in my hands, Говорит, на всех языках Кришна оставил для нас знак этого, намек этого. Потому что если взять на санскрите мамсо. Мамсо обозначает я сам себя ем. Если взять английский me eat. Я сам себя ем. Если взять русское слово мясо, на древнеславянском то же самое значение на всех языках. Whose house the coffee is currently put the inside of grain. Место, в котором приносятся мертвые тела и сжигаются, так скажем, деревня, там есть особое место, куда приносят тела и сжигают. Это место крематорий. Там всегда оно считается нечистым. Делают его за пределами деревни, потому что то оно привлекает в себе всю нечисть, все грязное, то, чего мы, всякие разные сущности, которых мы не можем видеть.
Так вот, когда мы в дом приносим мясо, и когда его готовим, он ничем не отличается от крематория. Вот, получается, вот у каждого в доме свой крематорий, который тоже привлекает всех этих сущностей. А то место, которое, когда сахара хоронят мертвые тела, это является могилой, там эти черви, они изъедают все это тело. Когда мы кладем себе эти мертвые тела в тело, у нас тело превращается в такую же самую могилу, в которой паразиты кормятся этой гнилью. Хорошо. Хорошо, мне good. Everyone said no.